Стемнело. Колокольные часы в Биарне пробили 10. Леония вернулась домой и тут же отправилась спать, утомленная долгой, монотонной поездкой по разбитому проселку. До кладбища в Биарне, где покоится наш маленький Ален, больше 3 часов езды, и всякий раз, когда Леония возвращается с его могилки, уже ночь. Только сейчас, когда она снова возле меня, я понимаю, как сильно о ней беспокоился. Я просто боялся, честное слово. Сегодня такая жуткая ночь. Вверху не облачко, и луна плотоядно глядит с небес. Луна. Луна. Когда она оставит меня в покое? Иногда я подсмеиваюсь над самим собой, и тем не менее я должен признаться. Старый страх караганов перед луной живет и во мне. Такой же, ничуть не меньший, чем в моем предке, по-детски суеверном герцоге Гаспаре, который в ночи полнолуния отсиживался в Биарнской церкви, где всю ночь напролет лепетал литании, скрючившись перед алтарем. Луна ненавидит караганов. Веками преследует нас ее ненависть. Если верить летописи нашего рода, не было ни одного герцога Карагана, который бы не нашел насильственную или предательскую смерть из-за луны. Сказки? Конечно. Любому, кто вроде меня изучал астрофизику и астрохимию, летопись рода Караганов покажется не более чем фантастическим вымыслом. И тем не менее, я собственными глазами видел, как мой отец утонул в море во время охоты на уток. Я стоял на берегу и видел, как на безоблачном небе внезапно померк свет луны. Как раз в тот момент, когда лодка лавировала меж Борнийских рифов, которые невозможно миновать в темноте. И луна померкла именно в этот момент, чтобы снова появиться лишь тогда, когда разбитая лодка пошла ко дну. Мой дед, герцог Ипполит, погиб во время Вандейского восстания весьма знаменательным образом. Республиканцы осадили его и еще 17 роялистов в его замке Лезей. Темной дождливой ночью, отстреляв свои запасы пороха, он и его товарищи решили бежать. Они перебрались через стену замка и спустились по ручью в лес, но когда мой дед последним перелезал через стену, луна пробилась сквозь тучи и предательски осветила герцога Ипполита, беспомощно висевшего на стене и представлявшего собой столь удобную мишень, что республиканцы застрелили его без всякого труда. Полковник Оливье де Караган, сражавшийся на стороне Франции против пфальцских курфюрстов в ночь перед своей смертью, когда он и его солдаты стояли лагерем под Мецем, приказал обстреливать полную луну из гаубицы «Картаун». Сам он сидел перед своим шатром и добрых 2 часа кряду палил из тяжелых седельных пистолетов по луне и поливал ее отборной бранью, пока не забрезжил рассвет. Но вечером того же дня, когда он во главе своего полка въезжал в город, ему в голову прилетел камень, снесший ему шлем и полчерепа. Это был шарообразный предмет, формой и размерами схожий с яблоком, отливавший зеленоватым цветом. Никому раньше не случалось видеть такого странного минерала, и можно было подумать, что луна нанесла ответный выстрел. Но самый удивительный эпизод фамильной хроники связан с Жаклином Караганом, тем самым, которого во время Альбегойских войн сожгли как еретика по приказу Симона де Монфора на рыночной площади Арияка. Дело происходило в полдень, толпа зевак заполнила площадь. Караган взошел на костер, и палач поджег хворост. Внезапно, вопреки всем божественным установлениям, среди бела дня на небе появилась луна,
которая затем в течение часа праздно наблюдала за происходящим и встретила мучительную смерть Карагана с видимым одобрением, являя всему народу надменный и в высшей степени злобный лик. Но что это я? Неужели я и вправду верю в глупые бабушкины сказки давно минувших времен? Разве можно относиться к небылицам старинной хроники иначе, как с насмешкой? И тем не менее, почему с наступлением вечера меня охватывает такой мучительный страх? Почему круглый желтый диск луны будет во мне необъяснимый гнев, который при свете дня я не могу вспомнить без смеха? Неужели этот страх передался мне с кровью моих предков? Или же все дело в воспоминании о тех страшных и жутких в своей бессмысленности словах, что начертаны на полях нашей фамильной Библии рукой моей покойной матушки? «Коварная луна изнуряет меня». Вот что там написано неуверенным девическим почерком. Моя матушка умерла молодой. На гербе Караганов изображен серебряный диск луны и рука, разрубающая его секирой. Я не знаю, что означает это изображение и откуда оно ведет свое происхождение, от войн ли с сарацинами, как то утверждают геральдики, или от одной из тех бретонских волшебных легенд, куда уходят корни истории нашего рода. Но порой мне кажется, будто моим предкам было известно больше, чем мне о странной связи Луны с судьбами Караганов. Будто они владели тайной, которая уже не дошла до меня, затерявшись где-то под прахом столетий. Но тот герцог Караган, что обстреливал Луну из пистолета, наверняка еще знал ее. Равно как и Мельхиор Караган, разославший повсюду герольдов в сопровождении свирельщиков и барабанщиков, и посуливший мореходам 2 бочки золота да разные драгоценности в придачу, если они сбросят в море тяжелые каменные глыбы в том месте, где из глубин ежевечерне всплывает дьявольский лик луны, замышляющий новые злодейства. Порой мне кажется, что когда-то давно, в далеком детстве, и мне была известна тайна Луны. Тогда меня на секунду озаряет, в голове проносится далекое воспоминание, и я понимаю, что нашел слово, которое искал так долго. Слово, разрешающее все тайны. Но уже в следующее мгновение оно снова исчезает и забывается, оставив после себя одну смутную, безутешную печаль. Сейчас ясное, свежее утро. Я только что вернулся с конной прогулки по влажным от росы лугам, где меня охватил внезапный приступ смеха, вызванный мыслью о тех наивных страхах, что посещают меня из вечера в вечер. Неужели и сегодня я буду сидеть у окна, устремив тяжелый взор на безобидную спутницу Земли? Неужели я проснусь, разбуженный собственным криком ужаса, когда полоска лунного света просочится в щель между шторами? Неужели я так и не найду способа избавиться от суеверного ужаса, доставшегося мне в наследство предков? Значит, он будет преследовать меня всю жизнь? Я изучал астрономию, рассчитывал пути планет. Я знаю больше, чем многие об этом небесном теле с его обширными пустынными равнинами и потухшими кратерами, и о тех законах, которым послушно его движение. И тем не менее, когда наступает ночь, я забываю свои знания и становлюсь всего лишь внуком своих предков. И моя рука сжимается в кулак от необъяснимого гнева. И непостижимый страх подгибает мне колени.
Но теперь я знаю, что мне поможет. У моего окна будет стоять телескоп. Каждую ночь я буду прогонять свой страх лицезрением мертвого лунного ландшафта. Каждую ночь я буду рассматривать ее с близкого расстояния. Луну, эту ошибку творения, безмолвно, пустынно и мертво вращающуюся вокруг нас на протяжении миллионов лет. Сегодня я впервые направил телескоп на Луну. На меня глядит подлый, искаженный ненавистью, изборожденный темными страстями лик. Круглые пятна выглядят как оспины. Широкая кроваво-красная полоса пересекает его сверху донизу, словно рана от секиры. Ага, она покраснела от гнева, а теперь побледнела. Странно, неужели меня обманывает зрение? Она не стоит на месте. Я вижу, как она подается то вправо, то влево, беспокойно, испуганно, словно боясь моего взгляда, словно мой телескоп причиняет ей физические страдания. Она хватает клочок облака и прячется за ним. Она хватает все облака подряд и нагромождает их перед собой. Я вижу, как она тайком выглядывает из-за своего укрытия, не смея показаться полностью. Нет, это не обман зрения, Луна сбежала от меня. Сегодня была безоблачная ночь, и на этот раз ей было негде спрятаться. Я видел, как она побледнела, стоило мне направить на нее телескоп, а потом... Нет, это не был обман зрения, принялась уходить зигзагами вправо и влево от направляемого на нее окуляра. Но я не оставлял ее в покое, я травил ее, как осенний порой травят зайца по жнивью. Я гонял ее с помощью телескопа по всей небесной тверди, как некогда сотни лет назад она гоняла Гаспара Карагана по вересковой пустоши, в гору и с горы гоняла безжалостно, пока он не рухнул без чувств. Так я травил ее саму. Но около 11 часов ночи был вынужден оставить свое занятие. Она помчалась на восток с такой скоростью, что я едва поспевал следить за ней через телескоп, миновала Биарнскую колокольню и скрылась меж кронами деревьев замкового парка. Там стоят вязы и акации. Я знаю этот парк, он принадлежит полковнику, который в прошлом году вернулся из Туниса. Я постучал в комнату Леонии, я хочу показать ей безлунное небо. Комната пуста. Леония еще не вернулась. Хорошо, что я прогнал Луну. Леония на кладбище, на могилке нашего ребенка. Я не люблю, когда в ночи полнолуния она возвращается домой по проселочной дороге. При полной луне придорожные кресты отбрасывают такие зловещие тени. И лошади пугаются. Как в ту ночь, когда перевернулся экипаж с Леонией и маленьким Аданом. Когда наутро я подошел к окну, луна снова была на небе и насмешливо взирала на меня сверху вниз. Пока я спал, она вернулась на свое место на небосводе. Третью ночь подряд все та же игра. Стоит мне направить прибор на Луну, как она спешно ретируется на восток, в сторону замкового парка в Биарне, и каждый раз исчезает меж стволами деревьев. Но когда наутро я просыпаюсь, она оказывается на своем прежнем месте, на небе, и дерзко хохочет мне в лицо. В эту ночь я не лягу спать. На этот раз ей не удастся тайком вернуться на свое место. Наконец-то я раскрою ее тайну, я узнаю, почему она каждый раз прячется в Биарнском парке. Но терпение. Я сижу у окна, нацелив телескоп на ночное небо. Я готов к поединку и жду, когда растопятся облака. Смутный страх гложет мне сердце. Все караганы, кто до меня пытался бороться с Луной, все как один пали в этой борьбе. Быть может, она уже выбрала для меня ту смерть, которая заставит меня умереть? Она дьявольски изобретательна. Но вот она. Поединок начинается. Кровожадный лик Луны глядит на меня с небес. Мои мышцы напряжены от ярости и боевого задора, кровь бешено стучит мне в виски. Оливье де Караган, мой предок, сегодня я понимаю тебя. Видно, те же чувства испытывал и ты, когда в лагере под Мецем обстреливал Луну из Картаун. Она убегает.
Она несется по небу. И на этот раз не зигзагами, нет, прямо в сторону Дворцового парка. Вот она зависла над стеной, вот она скользит над вязами, вот она исчезла. Терпение, скоро она появится снова, я жду. Я осматриваю в телескоп стену парка. Я приглядываюсь к верхушкам вязов. Я охочусь на луну. Проблеск. Луна там, между стволами. Наводим телескоп, но нет, это не луна, это всего лишь освещенное окно замка. Около него стоит человек, как отчетливо все видно. Это полковник, я его узнал, и он не один. К нему прижимается женщина. Ее головка лежит у него на плече. Какое четкое изображение. Я вижу, как он проводит ей рукой по волосам. Его голова заслоняет ей лицо. Должно быть, она очень красива. Я не видел ее лица. Теперь я вижу, как он стягивает ей сорочку с плеча и там медленно соскальзывает вниз. Лунный свет заливает ее белоснежное тело. Что это? Луна. Она снова обманула меня. Она стоит посреди неба, подмигивая мне. Она смеется, дерзко, злорадно и кивает на окно замка. Женщина у окна. Я узнал ее. Луна смеется. Георг. Лошадей. Камердинер Георг, спавший в передней, был разбужен герцогом среди ночи. Ему было велено вывести лошадей, после чего оба помчались галопом в сторону Бернского замка. Георг остался ждать перед воротами. Герцог взбежал по лестнице, сжимая в руке хлыст. Камердинер ждал, боясь шелохнуться, пока до него не донесется громкий вопль. За ним последовали неразборчивые возгласы. Только после того, как раздались два выстрела, прозвучавшие сразу один за другим, он бросился вверх по лестнице. Распахнув дверь, он увидел герцогиню Леонию, лежавшую без чувств в объятиях полковника, в руке которого еще дымился пистолет. На полу лежал герцог Караган, бледный, окровавленный, с простреленным виском. Прохладный ночной ветерок гулял по комнате, и через открытое окно струился серебряный свет луны. Это Лео Перуц, родившийся в Праге, но все-таки австрийский писатель. Короткий рассказ, который называется «Охота на Луну», в переводе Мечковского. Это уже начало 20 века. Лео Перуц почему-то не самый известный у нас писатель, хотя в свое время он был достаточно популярен. Но если идти по пунктам, то, говоря о известности у нас, вообще-то эта слава не настигла его в полном объеме, даже несмотря, например, на роман, который в русском переводе называется «Эх, яблочко, куда ты катишься». Вышел он еще в 1929 году, правда, не сразу на русском языке. Это такая история мести австрийского офицера, который во время войны в России побывал в лагере для военнопленных, и он не может забыть издевательства над ним со стороны русского полковника. И герой преследует полковника в России во время гражданской войны, потом в Константинополе, потом по всей Европе и, наконец, настигает его в Вене. Но, впрочем, может быть, именно по этой причине Лео Перуц и не стал широко известен. Хотя по его романам, самый известный, наверное, это «Между 9 и 9», который, опять же, у нас называется «Прыжок в неизвестное», ставший моментальным бестселлером, и даже Метро-Голдвин-Майер подписала с ним контракт на экранизацию этого романа. Первая половина 20 века в какой-то мере и степени, по крайней мере в творческом смысле, достаточно счастливое для него время, до Второй мировой войны. Дальше было уже, конечно, посложнее. И, мне кажется, такие немаловажные моменты. Цезарь Бергенсон написал по его роману «Ночи под каменным мостом» оперу «Пражский ангел», которая была поставлена в Зальцбурге что-то около 1980 года. Наверняка какие-то записи ее можно найти сегодня и в интернете, а может быть, ее там же где-то до сих пор
и дают.